Куда будете? Россия, Ярославская область. Помню. Что обсуждаете? Просто зашел пообщаться с Украиной. Ну, о чем хотите с Украиной пообщаться? Скорее о том, что это. В плане, какая ситуация? То, что Россия вторглась в Украину? В том, что эта ситуация вообще произошла. Осуждение действия Российской В том числе. Понял. И как хотите, чтобы это все прекратилось? Вот на ваше, ваше мнение. Я думаю, что надо подписывать мирный договор. Вы согласны с тем, чтобы что России нужно покинуть территорию Украины? Может быть, да. Ну, как Может это? быть, и нет. Ну... Не знаю. Ну, если вы. Если это, вы... Должны, это должны решать жители тех э, областей, в которых сейчас есть Российская Федерация, нет Российской Федерации. Ну смотрите, я живу в Донецкой области. Вот, Россия утверждает, что вся Донецкая область ⁇ это территория и часть Российской Федерации. Потому что якобы там кто-то проводил в 2014 году референдумы, в которых я не брал участия, потому что согласно законодательству Украины они у нас не проводились. Можете мне рассказать, пожалуйста, а почему так происходит, что Россия утверждает и решает за меня, что я живу уже не в Украине, а в России? Не, ну референдум это ж не только вы, это ж, наверное, было мнение не только вас, а целого народа, или так. целой республики, или целой, целой области. Так у нас дело в том, что референдумы не проводились. Ну как, референдум проводился? У меня, ну, просто моя организация, в ней работают люди из Луганска. И они, например, все голосовали за вступление в Российскую Федерацию. Референдум и... на территории Украины проводится согласно Конституции Украины и закону о референдуме. Как? Но в 2014 году Конституция Украины потерпела крах, я так понимаю. Нет. На основании того, что они президента нелегитимно устранили. А как можно легитимно устранить президента? Ну там два пункта есть в Конституции Украины, четыре. как можно президента. Четыре. Ну, может быть четыре. Я не могу спорить, я ну, не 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 уверенный пользователь. То есть, мы смотрите, я правильно понимаю, что по вашей логике, если Россия говорит, что в Украине была нарушена Конституция, то в таком случае ее можно дальше нарушать. То есть референдум, который проводила Россия. Нет. нет, нет. Ну, если это в отношении главы государства, то это и должно крутиться вокруг главы государства. Так, дело... Что, что см... произошло? произошло в 2014 году? Президент Российской Федерации по своему указу вывез нашего президента Януковича. Он об этом открыто говорит. Есть, есть какая-то документальное подтверждение этому? Открою сейчас сайт президента Российской Федерации, kremlin.ru вам зачитаю об этом публично заявил Путин на заседании международного дискуссионного клуба Валдай, Валдай в, 20, в 2014 году, 24 октября, в городе Сочи. И смотрите, что он говорит. Есть текстовая, э, да. есть текстовая э, версия. Если вас интересует, посмотри, посмотрите себе просто. Я, да, посмотрю. Если, ну, будет смотрите, я, посмотрю. я напомню, что 21 говорит? февраля, 22 год.

То есть Путин говорит: Янукович позвонил и сказал, что он хотел бы встретиться со мной, переговорить и обсудить ситуацию. Я сказал, пожалуйста: в конечном итоге мы договорились встретиться в Ростове, потому что там ближе. Он не хотел далеко отрываться. Так он мне сказал. То есть, ну, типа Янукович сказал Путину. Я готов был вылететь в Ростов, но выяснилось, что он и, уже и в Ростов не может выехать. К нему уже начали переменять силу, и на него начали наставлять ав... И они уже там не очень понимали, куда им деваться. Не буду скрывать, угу. мы помогли ему перебраться в Крым. И он там еще пребывал в течение нескольких дней в Крыму. Вот, это так. вы можете посмотреть на сайте kremlin.ru президента так. России. Вот, ваш... Так. Смотрите. Ну, правильно я понимаю, что ваш президент был в Крыму. Э, в момент оккупации Крыма, да. Какой оккупации? Прямой военного российского территории Автономной Республики Крым, так, что где, в республики Крым. где украинские правоохоронные органы и законные органы не имели никакого уже влияния на эту территорию, так как она находилась уже под российской оккупацией, российской властью. На ну, основании чего она находилась под оккупацией? На основании того, что российские войска 20 февраля, за день до того, как, как туда начали вывозить Януковича, Ботор российские войска полностью с вами согласен. А где это официально документировано? Я видел только а референдум, вам? который произошел в Республике Крым. Сейчас я вам Полные рады Украины. А вот, ну, пока абстрагируемся от той темы на секунду. А вы считаете, что вот э, сейчас остался легитимным у вас президент? Я просто не понимаю, насколько украинцы ну, воспринимают это. Так, сейчас я вам прочитаю. Смотрите, э, заявление Верховной Рады Украины по поводу эскалации российско-украинского конфликта. 20 февраля 2014 года продолжается военная Российской Федерации против Украины, вследствие чего была оккупирована. Автономная республика Крым и город Севастополь, а также часть Донецкой и Луганской области. Ну, Об этом, есть, это официальное есть, заявление, которое подтверждено высшим органом Украины. Это то есть, то есть есть факты, подтверждающие, что Российская Федерация в 2014 году в украинскую если не брать под внимание резолюции ООН, тогда могу взять под внимание Службу безопасности Украины как гор орган, который проводит свою разведку на территории Украины, не, ну который имеет есть, все есть, факты есть и подтверждения. Есть, есть отчеты Объединенной организации, да? А, они говорят о том, что Российская Федерация, войска Российской Федерации в том, Да, в они, так, они открыто говорят, они осуждены автономной республики. А Кремль, можете Российской Федерации? сказать, до того числа и когда они написали да, понятное резолюцию. Де понятное дело. Резолюция... Ну, резолюция ООН, да, когда российские войска появились на территории Украинской Федерации. Резолюция ну, генерального... Может, может быть и так, но я вам говорю, что давайте выйдем за мир, за то, чтобы люди не воевали. За ну, то, чтобы в ваших глазах не было... Так, э -э -да. смотрите. Чтобы вы прям могли посмотреть в камеру и улыбнуться, да и быть я счастливым вам... человеком. Я же вам хочу прочитать. Да-да, слушаю вас. Резолюция ООН 27 марта 2014 года называется «Территориальная целостность Украины», где Генеральная Ассамблея ООН подтверждает первостепенное значение Устава Организации Объединенных Наций в деле содействия утверждению верховенства права в отношении между государствами, где они ссылаются на хельсинские принципы и другие международные договоры, а также договор, который был подписан между Украиной и, также и Российской Федерацией о дружбе Uh -huh. где этот текст я потерял э, от дружбе и территориальной при, признанности между этими государствами где они uh -huh. утверждают что автономная республика крым является частью украины и никакие референдумы или дру, любая другая агрессия не может э, нарушать территориальную целостность украины вот они открыто говорят, что то, все то, что происходит на территории Автономной Республики. Не, ну, не, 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 не. Российская... Это утверждают, и это правильно. Ну так я об и этом очень... вам и вам это не говорю. Было, это было и до того, как вы его зачитали, до этого года. Так я об этом вам не говорю. А что я могу вам еще прочитать? Они от... Нет. открыто говорят, что Республика так... Республика ООН говорит, что российский Там есть отчеты ООН о том, как происходили действия. Отчетов ООН по поводу происходящего в Крыму нет. Да, есть, да, да. есть резолюция, да, которая признает эту тему. Нет, эту нет, да. Нету отчета в ООН, нету понятия как отчета в ООН. Есть отчеты миссии ОБСЕ. ООН да. это организация, которая постановляет. Да. И она постановляет вот своей резолюции, что автономная республика... А Крым, я, что, что говорит? То, что, что российские он, войска в 2014 году, во вторник... На Украины? миссия ОБСЕ на территории Автономной Республики Крым в 2014 году в момент вторжения Российской Федерации в Крым в Украину не было. Они не могут ничего постановить, установить. Таких да, и не было. Если вы откроете YouTube, там там есть куча-куча роликов, как люди идут на референдум и... Есть куча-куча куча роликов, где люди выходят на митинги и говорят, что Укра... Крым это Украина. Да. Я вам а говорю... Почему? Я вам говорю о том, что миссия ОБСЕ не может ничего постановить, потому что она не да. присутствует. Почему Украина не вела войска они, в Крым? Она, Когда она там не... произошел референдум? Потому. Э в... Давайте в мы закончим операцию. сперва вот эту тему. Я вам отвечу по поводу войск в Крыму. Во-первых, миссия ОБСЕ не было на этот момент в Крыму, и они ничего не могут постановить. Вот нету никаких у них также и отчетов по поводу происходящего на территории автономной республики Крым. Резолюция ООН, вот она утверждает, что автономная республика Крым является частью Украины. И все референдумы, которые там проводятся незаконно, они не имеют никакого легитимного решения или юридической силы. Вот и по сегодняшний день ни одна сторона, он не признает автономную республику Крым как часть Российской Федерации. Вот. Она признается вот эта часть автономной республики Крым как часть Украины. Голосовал-то кто? вступление в Российскую Федерацию. Никто не голосовал. за Референдум проводится в Украине согласно Конституции Украины, закону о референдуме. Так. У нас не было референдума Нет. в 2014 году. Если отдельная республика решила проголосовать за то, хочет она быть с Украиной или хочет быть с Россией, ну, либо быть частью, частью ее, да? Правильно я понимаю? У нас не было в Украине отдельной mm -hmm. республики, была автономная республика Крым как часть Украины. Они да, имели, я... они имели. Я, я, я произошел референдум, правильно я понимаю? Неправильно, я же вам хочу рассказать. Смотрите, на территории Украины действует лишь одна конституция. Вот конституция это закон всего государства. Автономная да. республика Крым, которая имела свой коренной народ крымские татары, ну, имела почему? также. А почему так, давайте республика я вам отвечу? Крым? Давайте вам... решила, решила вдруг. Давайте э, я вам отвечу. Она хочет быть российской. Давайте почему? Же, давайте же я вам отвечу. Во-первых, территории... я, я так понимаю. Вы же задаете вопрос, зачем вы перебиваете? Смотрите, вы задаете мне вопрос, я вам на этот вопрос отвечаю, и вы сразу прыгаете там, а почему войска не были введены и так далее. Не-не-не-не-не-не-не. Не сайт. Не, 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 не. Ну, подождемо, може він це, може він вернеться. Ну, вони бачите, вони не розуміють одного, що референдум проводиться на території України згідно закону України, згідно Конституції України. Автономна Республіка Крим не є якоюсь там окремою республікою, яка входить в склад України, а є лише республікою, яка входить в склад України як частина України. От вони мали свою конституцію, де закони жодним чином не були ні про ці ворічлі законом України. От. Вони мали свої там, закони, типу там, там закон, про, як це правильно сказати, там закон про корінні народи, закон про мову, де не було три державних мови: це російська, українська і кримсько-статарська і так далі. Але вони, якщо в Конституції України написано, що... Референдум проводиться згідно конституції України закону референдум і проводиться він по проханню народу. То потрібно виконувати те, що прописано в цьому законі. Тобто там 2 мільйона 500 тисяч повинно бути. Підписей і по 100 тисяч підписей з кожної е, області, тобто з кожної області і однієї автономії. Наслідок цього не проводився жодний референдум і його не визнають. І хто не знає, чому тоді війська не піднялися е, в момент, коли це відбувалося, тому що війська міг підняти лише верховнокомандуючий, Тобто на той момент у нас був це Янукович, тому що при ньому, при ньому, його зміна була. Президентсько-парламентська форма правління. Коли його вивозили, в принципі, не було ні у кого жодних е зобов'язань, щоб піднімати армію. В момент, коли вже була змінена форма правління, вже тоді ніхто не водив жодні війська, але ж виводив з Криму, тому що ну, всі війська знаходилися в оточенні. От е Російська Федерація повністю активізувала свої спецслужби, і то була просто п'яти, яка там декілька днів. отак от бах, Десятки тисяч хлопців немає, і все. От. Ну, це хто не знає, я вам розповідаю. На превеликий жаль, він переключився, тому що, ну, типу, спершу він нормально спілкувався, а потім все-таки все в нього під це починається. Я тебе зараз переб'ю. Я хочу доказати свою точку думки. Я там прочитав в інтернеті або подивився російських блогерів. Вони кажуть, що Крим мав право і так далі. Крим має право згідно Конституції України, навіть якщо він буде посилатися на... Декларацію ООН, то мають право визначати свою долю та майбутнє корінні народи автономної Республіки Крим. а Це кримські татари, котрі не проводили жодних референдумів.